Итак, всем привет, с вами снова я, Алиса Кей, и сегодня я снимаю про своих фанатов. Что это? Не знаю, в общем. Да, мои фанаты очень хорошие, тратят на меня время, смотрят мои видео каждыми днями, и давайте их озвучим. Первая фанатка, ее зовут Энесса. Второй фанат, его зовут Миша, они очень хорошие, Смотрят мои видео. Переписывались вчера и сегодня. Вот. Очень хорошие ребята. Смотрят мои видео. И спасибо вам за это. Я вас люблю, честно. Честно, люблю. Спасибо за это вам. И участвуйте в моем конкурсе. Это обязательно. Участвуйте. Потому что там хорошие призы. Вот. И, кстати, передаю им привет. Также у меня еще есть фанат, его зовут Артём. Мы с ним болтали по телефону. Он, ну, хороший, мы сейчас друзья с ним. Вот, общаемся. Но стали редко почему-то. Не знаю, надо писать мне часто очень. Но не так, чтобы часто, потому что у меня бывает завал сообщений, я могу не увидеть просто и нет. Хотя это редко, я всегда всем отвечаю. Такое тоже бывает. Вот, но он хороший фанат, и, в общем, да. Сейчас мы трудя с ним. Вот. Следующий фанат его вот, зовут Илья. Он тоже очень хороший. Вот. вот. кем он сейчас является, я вам не могу сказать, потому что вы начнете набить в комментариях, поэтому no просто он мой. Так что я ничего личного не буду говорить. в общем-то, да. Я всех люблю своих фанатов, но это топ самых таких лучших, которые мне пишут каждыми днями практически, общаются со мной и тратят на меня время. То есть, да, и не пишут никогда ну, негативных комментариев. В общем, хорошо общаемся. Так что, если я кого-то не назвала, не обижайтесь. Всех люблю. Всем пока. С вами была Лиза Кей. Okay. Подпишитесь на канал. Если ты еще не подписался, комментируй видео и, и... и... стави лайки. И также подписывайтесь на официальную группу и на мой второй официальный канал. Ой, влоговый. Пока. -то.